Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки под видео, за ваши хорошие добрые комментарии. Тема сегодняшнего гадания звучит так. Вам письмо от высших сил. Какую правду вы должны узнать? Пожалуйста, посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни, а может быть вопросики у вас есть, да, о том, что вас волнует, а за что переживаете. Мысленно либо вслух задайте такой вопрос. Какое письмо для меня приготовили высшие силы? Что я должна узнать? Какую правду? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую нужную, самую важную и самую полезную информацию. Итак, давайте же посмотрим, что в письме от высших сил для вас, мои дорогие. Что вам написано, предначертано и предсказано. Так. Знаете, мои дорогие, вот здесь вышел дом, здесь венец. Венец рисунка – это дом. Дом, ваш дом, ваша крыша, но дом этот разрастается, дом этот становится больше. Вот он растет, да, вот дом растет, он и ввысь растет, и вширь растет. И в ваш дом идут люди. Ваш дом пополняется, он не только растет, но он и внутри наполняется, направляется в него вот раз, два, три, четыре, 5 человек, еще 5, минимум 5 человек, у кого-то даже больше может быть, да, потому что здесь еще дополнительные 2 человека есть. Значит так, первый момент. Это могут быть гости, которые скоро у вас появятся, которые к вам спешат в сторону вашего дома. Это может быть момент того, что вы узнаете, что кто-то где-то женится, замуж выходит, кто-то беременеет, вы можете забеременеть. Если, кстати, забеременеете, то 2 ребенка идут. Это либо близняшки, либо двойняшки. Вот 2, именно 2 ребеночка идут. На синем песке гадаю, мальчики будут, защитники будут, борцы. Тут просто вот с мечом у нас ребенок стоит, военными, значит, будут. Либо военными, либо полицейскими, либо... Ну да, тут защитники, тут именно идут защитники. Может быть, юристы. Вот этот может быть. Может, кстати, хирурги еще быть, вот, потому что с мечом они идут. Так. Еще момент. Скоро вы узнаете, что вам предстоит смена места жительства. Вот эта правда вам раскроется. Эта смена жительства будет либо сюрпризом для вас, либо необходимостью. Знаете, вот у меня вот сложилось такое впечатление по этому растущему дому, что вас высшие силы вот выгоняют из того места, где вы живете. То место, тот дом, в котором вы живете, он действительно для вас мал. Мал, и он может быть мал как по размерам, так и по энергетике. Да? Вот как не хватает вам, там воздуха не хватает, вы вот как надышаться не можете. Вам нужно расширяться, увеличиваться и идти вперед. А здесь однозначно у вас перемена по месту жительства произойдет. Она может быть как переезд в другую квартиру, либо вообще в дом переезд, да, может вы действительно построите себе дом. Это то, что вот венец. Это самое главное событие, которое к вам идет. Это то, что хотят вам именно высшие силы сказать, что у вас будет как и прибавление в семье, так у вас будет и расширение вашей жилищной площади, вашего дома. Здесь именно идет дом счастья, дом... Большая крыша, понимаете, большая крыша и 3 окна. Ну что можно сказать? Это прекрасное место. Может быть, дом у вас будет двухэтажный, может даже у вас квартира будет какая-то двухэтажная. Вот что-то такое большое именно идет. Или если вы переедете, может быть, из квартиры в частный сектор вы переедете, либо... То есть улучшение, однозначно это улучшение, а вообще в идеале это вот идет, вот как мне, как строительство какого-то родового места, родовое гнездо будет заложено, построено, установлено. То есть, девочки, высшие силы вас к этому ведут, подводят, подталкивают, это должно в вашей жизни произойти. В любом случае, в вашей семье
у вас ли, либо у ваших детей, либо у ваших внуков будут два мальчика, это либо близняшки, либо двойняшки, два защитника. Защитниками они идут как и для рода защитники, так и для людей, то есть они защитники перед Богом и перед людьми. То есть эти два мальчика, они будут какими-то, ну, выдающимися, что ли, людьми. Они будут помогать, они будут спасать человеческие жизни, человеческие судьбы. Но то, что они вот как защитники, это не политика, понимаете? Это либо они, может быть, хирурги, которые, ну, борются там с болезнями, да, которые там спасают людей. Они могут быть военными, они могут быть полицейскими, но вот высокие люди с мечом, то есть вот такое происходит, это обязательно будет. Также я хочу сказать, что у вас в семье делится как-то 2+3, 2+3, то есть вы в паре, то есть вы моя девочка, которая, мальчик смотрит, мужчина, извините, по сути, мы все родом из детства, и все мы мальчики и девочки, но многие могут обижаться, и я, извините, иногда заговариваюсь. Здесь пара, два человека, которые сохранили любовь и романтику, которые счастливы, которые вдвоем как единое целое, плюс 3 отдельно. 3 отдельно это могут быть ваши дети, это могут быть там ваш ребенок, плюс там его ребенок и там кто-нибудь там зять или невестка, да, то есть, понимаете, люди есть, и вы вдвоем, плюс вот эти 3 человека к вам приходят, либо там наведывают вас, да, проведывают, то есть как-то вы общаетесь, хорошо общаетесь, вы все связаны этим одним большим домом. Это как будто бы вот ваше будущее, то, к чему вы должны прийти. Счастливая, большая, богатая, дружная семья. Это то, к чему вы придете. Следующий момент. Что происходит на нижнем плане? Я пропущу серединку, но начну я с нижнего. Почему? На нижнем плане мне совершенно не нравится то, что я вижу. И оно вот прям, знаете, как диаметрально противоположное венцу. Венец — это главное, да, это то, что венчает весь рисунок, это самое большое достижение, самое прекрасное будущее, которое вас ждет. Но низ — это то, что происходит сейчас. Это отголоски прошлого вперемешку с настоящим. У вас здесь 2 меча. Вот один меч, смотрите, второй меч здесь. И плюс химера еще у вас тут нарисовалась. Я скажу вам, дорогие, так, что есть вредители, паразиты, которые вас портят. Люди либо сознательно, либо бессознательно. Ну, человек может там бессознательно завидовать, да, вот прям кошки на душе скребут, ненавижу, завидую, да, вот какие люди там счастливые, богатые, а я тут последний там, не знаю, хрен без редьки доедаю, да. То есть зависть есть. И человек негативит в вашу сторону. Он как бы ничего плохого не делает, но о вас думает и просто вот эти комки негатива в вас кидает. А они вот, как, знаете, как осьминожки сразу у вас цепляются. Также может быть человек вредит специально. Здесь могут быть и соперницы, и зловредительницы, и завистницы, и кто угодно может быть. Понимаете, вот есть человек, который вредоносный. Человек может быть вором по натуре, да, когда человек себе желает получить вашу жизнь, либо получить что-то ваше, что у вас есть, да, там, ну, банально ограбить, да, понимаете, о чем я говорю. Так что, дорогие, будьте аккуратны, смотрите, кого в дом пускаете, лучше без надобности никого не пускать. Вам от себя лично я советую провести чистки. Чистки дома, чистки места, где вы сейчас, именно в данный момент находитесь, живете. Если вы в паре, в браке, то почистите всю семью. Вы одинокий человек, тогда понятно, что да, ваше счастье просто перекрывает. Здесь у вас такой, знаете, прям красный аларм стоит. Господи, аларм. Сигнал, да? Красный сигнал, что будьте аккуратны, происходит что-то нехорошее. Вот какой-то негатив над вами сгустился. Вот как вы в кольце в этом негативном находитесь. Вам нужно выбираться из него, как хотите. Вот все неприятности, неудачи в вашей жизни, они происходят из-за того негатива, который сейчас вокруг вас очень плотным кольцом вот вас опутывает. А в этом виновата женщина. Женщина, она внешне ничем себя не выдает. Она милая, добрая, темненькая, темноглазая, темноволосая, добренькая такая, ну, с первого вида. Такая, знаете, вот как мышка разговаривает, такая вся
аккуратненькая, скромненькая. Знаете, вот выглядит, вот честно, как маленькая мышка, да? А по сути это просто какая-то огромная черная крыса. Да, только она вот маскируется очень конкретно, да, как с ней начинаешь говорить, так она сама деликатность, сама простота, сама там, не знаю, совершенство, леди совершенства. Но как только она заходит домой, как только она остается среди своих, у нее такой мат, такая брань черная изо рта идет. И того ненавижу, и того бы убила, и тот, и тот, и тот, того бы порвала на куски. Понимаете, вот грязная у нее голова, грязный язык, и глаз у нее тоже очень грязный. Берегитесь ее. Она может быть вашей коллегой, она может быть вашей подругой, может быть соседкой. В общем, она давно уже как-то с вас подворовывает энергетику. Вполне возможно, у нее есть какие-то ваши вещи, то, что принадлежит вам. Если вы вспомните, что есть, забирайте, срочно забирайте. Если не вспомните, то у нее точно что-то есть. Если вы к ней в дом вхожи, присмотритесь, вы найдете у нее свои вещи. Вот она с вами вот эту вот мостик этот энергетически установила, она с вас забирает. Вот эту женщину нужно блокировать. Знаете, вот если она к вам в дом придет в следующий раз, когда будет уходить, вы святой водой побрызгаете ее след и солью посыпьте, да, чтобы вот все нейтрализовать, дух ее, чтобы оттуда убрать. Но вообще я вам советую проводить чистки дома, чистки себя, чистки своей семьи, это обязательно. Уходите из негатива, вы в нем слишком сильно уже погрязли. Давно не чистились, давно ничего не делали, уже прям по ушке залезли в негатив. Так что, девочки, выходите, высшие силы об этом вам говорят. В храм давно не ходили. Так что давайте. Следующий момент. Здесь момент того, что у вас, смотрите, как, я не знаю, на работе ли это, либо в коллективе в каком-то, может, вы на курсы какие-то ходите, чем-то вы занимаетесь. Вот у вас идет открытие каких-то возможностей перед вами, границ, возможностей. Вы в себя начинаете верить, вы в себе приобретаете какие-то новые, открываете возможности, способности. Вы очень талантливый человек, у вас тут очень всего много напутано. И главное, чтобы вы не пугались. У вас тут в центре вышел дьявол. Шайтан, да, но бояться не нужно. Смотрите, это призыв от высших сил к вам, чтобы вы не боялись, чтобы вы понимали, что любой человек сильнее, чем шайтан, и вы можете его изгнать из себя, потому что он вас дразнит, он дает вам комплексы, сомнения, подозрения, уверенности в себе вам не хватает, потому что вот вас этот шайтан дергает, да, за волосы и просто какие-то ужасные картинки вам перед глазами выставляет. То есть это слабость человеческая. С ней нужно бороться. Вы можете побороться, вы можете все. Почему? Потому что пока человек живет, он может абсолютно все. Вы можете победить свои внутренние страхи. Поверьте, как только вы их победите, вот это будет первый шаг к вашему новому счастливому будущему. Мои милые, не позволяйте никому и ничему вас запугивать. Никогда, ни при каких ситуациях, ни при каких обстоятельствах не сомневайтесь в себе, в своих силах, в своих способностях. Это очень грешно, потому что вас создали высшие силы, вам дали таланты, вам дали способности, вам дали разум. Так пользуйтесь этим. Что ж вы откладываете все, откидываете, говорите, что нет, дескать, я не могу, ничего не могу, ничего у меня не получится. Это грех, мои дорогие. Поэтому боритесь с вот этим дьяволом, шайтаном, выгоняйте его из себя и идите вперед, ничего не бойтесь. Знайте, что сила и правда всегда на вашей стороне. Высшие силы рядом, высшие силы помогают, наставляют. Смотрите, какой у вас красивый ангел-хранитель, он просто за вами везде, и в огонь, и в воду, всегда с вами, всегда вам готов помочь. Так что, милые, все у вас будет замечательно. Так, гадание мое на этом закончено. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.